Катерина Басенко прийме включення з дільниці номер 673 Зараз сюди викликали слідчо-оперативну групу, оскільки в е, ряду активістів є підозри щодо того, що е, неправильно опломбовані е, виборчі урни. Зараз приїхала міліція, з'ясовують цю ситуацію. Забрали свій телефон. Скільки печатали? Так, щоб не можна Секундочку, не пошкодити Сказано четко. Значит, я, кстати, учите закон, молодой человек. Значит, значит э, опечатано. Сколько печати должно? Ни слова не сказал. Так что вы не пробудите стопроцентно. Я могу заставить читать. Читайте... Читайте закон. Нет. Да вы не имеете права. Я я могу скрепить скрепить, я посмотришь шеплом. Вы не имеете Думаю, права. Протокол, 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 протокол. Что тут можно? Вот Нет, бейс, Если заставить. он считает, заставить. если он считает, что вы это есть нарушение, составить протокол обязательно если он считает. После этого авторитета комиссия разберется во всех этих вопросах. И все стоит на своей месте. Да. Правильно говоришь? Да. Телефон нашелся? Да. Начинай там, видите <говорит> ли. Согласно закону, что сторожкач как должен поступить при выявлении нарушений. Это вообще никто. Это вообще никто. Вы Понимаете нет? это никто. Он, никто. Он не зарегистрировал, как мы сказали. Значит, тогда у когда... нас <соединяющие> Товарищ Кирилл, у меня большая вопрос. Первое. Попросите другие документы. Второе. Проверьте прописку. Проверьте прописку. Они имеют право вообще заходить сюда, могут посмотреть, но они не, зарегистрированы. За да, они не зарегистрированы. То есть в настоящее время это хулиганы. Я Я это это хулиганище граждане, которые хулиганят. А а Слава Но никто не позволяет ему подходить и, и пытаться трогать эти... Да. Мы не трогали. А кто нам оказал церковь кто нам оказал церковь А Я вот, а не знаю. скажите, А вот живыми. теперь по этому

я, я, хочу, что чтобы все было правильно. Назовите, мы, мы пожалуйста, кто это. А? Назовите, кто он это. Вот показания. Да. Назовите, пожалуйста, кто это. Я он, это кто он этот человек? Он, он сам человек? Кто это человек? Кто это человек? Кто это человек? Кто это

Ось, власне, ми бачимо ці урни. Як стверджують члени комісії, це не є порушення, як стверджують активісти, що це виглядає підозріло. Як це з'ясується далі, ми будемо повідомляти в ефірі власно інфо. Ірина.